Всем привет! Хочу сообщить вам приятную новость. На наших подборках роботов-пылесосов проходит розыгрыш. Если интересно, то переходите на видео по ссылкам, оставленным в описании, и смотрите условия конкурса. Ну а теперь перейдем к нашему топу. В рейтинге представлены 6 лучших роботов, моющих пол на 2021 год. Эти роботы могут качественно помыть полы, пока вы занимаетесь чем-то более важным, а в отдельных случаях еще и выполняют функции автономного пылесоса. Друг от друга представленные модели отличаются конструкцией, принципом работы, навигацией и стоимостью от 15 до 70 тысяч рублей. Далее я вкратце опишу каждого робота-полотера, сравню его с конкурентами и расскажу, с какими задачами он справляется. А перед тем, как я начну, попрошу вас подписаться на канал, поставить лайк и нажать на колокол, чтобы не пропустить новую подборку товаров. Усаживайтесь поудобнее, а я начинаю. Открывает рейтинг EveryBot Edge. Очень похож на роботов для мойки окон. Такой же продолговатый корпус, похожий на большую щетку для обуви, и две круглые тряпочки под днищем. Разница состоит в том, что EveryBot Edge не присасывается к стеклу. Если возникло желание помыть окно, придется держать его в руке. Для этого предусмотрена скобовидная ручка. Мытье поверхности происходит за счет вращения мопов. Они же отвечают и за передвижение робота. Салфетки выступают за края корпуса и не оставляют пропусков около препятствий. Гироскопа у него нет, зато есть широкий выбор режимов. Вдоль стен, по спирали, Y-образный алгоритм, уборка с двойным проходом и комбинация разных режимов. Ограничить область уборки нельзя, можно только выбрать время работы – 50 или 100 минут. Чтобы в конце уборки мойщик не остался под мебелью, его оснастили датчиком освещенности. Еще есть опция для отключения датчиков поверхности. Она пригодится, если в доме есть черные покрытия, которые ИК-датчики воспринимают как перепады высоты. Отдать за полотера придется до 22 тысяч рублей. EveryBot Edge хорошо отмывает небольшие открытые участки. Вода на салфетку поступает обильно, а значит робот размачивает и оттирает даже стойкие загрязнения. Но из-за хаотичного движения он тратит на уборку слишком много времени и оставляет пропуски, особенно если встречает на пути препятствия. Также перед покупкой нужно заранее прикинуть, заедет ли EveryBot Edge под диван. На пятом месте расположился Xiaomi SWDK Smart Cleaning Machine. Умная чистящая машина от Xiaomi соответствует названию. Она продумывает маршрут и оттирает пятна. Для навигации используется обзорная камера и гироскоп. Во время уборки робот рисует в приложении карту. На ней можно отмечать целевые зоны любого размера и конфигурации. Также можно выбирать траекторию движения, зигзаг или быстрая уборка без контакта с препятствиями. В узкие места он не заедет из-за квадратной формы корпуса, зато заберется под мебель с ножками не менее 80 мм. Для влажной уборки его укомплектовали двумя виброшвабрами, которые совершают до 800 движений в минуту. Вода из бака объемом 240 мл смачивает каждую салфетку в 4 местах, обеспечивая равномерное распределение жидкости. Чтобы полотер не оставил лужу при застревании, в бак встроили магнитный клапан, перекрывающий воду при остановке. А чтобы робот не проскальзывал на влажном полу, вместо привычных колес его оснастили двухроликовыми гусеницами. На старте продаж эта модель стоила 24 тысячи рублей, но сейчас ее предлагают уже за 15 тысяч рублей, что гораздо интереснее. Это более умный и удобный в использовании полотер, чем EveryBot Edge. Xiaomi-шный робот контролирует свое положение в пространстве, не оставляет пропусков и убирает гораздо быстрее. С одного-двух проходов он начисто оттирает кофейные пятна и устраняет грязевые разводы. А чтобы полотер не мешал своим шумом, можно настроить отложенный старт, когда никого нет дома. Smart Cleaning Machine еще и дешевле своего аналога с круглыми тряпками. Четвертое место занимает iLife W450. Полотер от Chewy выделяется на фоне конкурентов своими габаритами. При ширине основания в 30 см высота корпуса составляет почти 12 см, из-за чего проходимость под мебелью оставляет желать лучшего. Но такие размеры обусловлены необычной конструкцией. iLife W450 состоит из двух модулей. Основание с вакуумным мотором и мягким валиком, который оттирает пол, и модуля с резервуарами. Бак на 850 мл для чистой и на 900 мл для грязной воды. И в этом его фишка, он обильно смачивает пол, трет его валиком, а затем втягивает грязную воду обратно. Объема бака и заряда аккумулятора хватает на обработку 100 квадратных метров с одного запуска. Док-станция такая же габаритная, как и сам робот, причем парковать его на зарядку нужно вручную.
На местности iLife W450 ориентируется с помощью обзорной камеры. Робот строит карту в реальном времени, но не сохраняет ее, из-за чего возникают сложности с зонированием квартиры. В частности, целевые зоны приходится отмечать вслепую, исходя из текущего положения полотера. При этом в приложении можно детально настроить параметры уборки, скорость движения, скорость вращения валика и обильность смачивания. Цена доступная – 16 тысяч рублей. iLife W450 – это не просто полотер как Smart Cleaning Machine, а полноценный моющий пылесос. На максимальном уровне смачивания он буквально заливает пол водой, что помогает ему справиться с сильными загрязнениями. При этом iLife W450 можно использовать и на деревянных покрытиях. Во-первых, ползунок подачи воды можно прикрутить, а во-вторых, все равно жидкость втягивается обратно. Если бы производитель доработал приложение, то он смог бы подняться в рейтинге выше, а пока только 4-е место. Тройку лидеров открывает iRobot Brava Jet M6. Для своего флагманского полотера iRobot выбрали прямоугольный корпус с фирменной круглой крышкой, под которой находится бак. Высота корпуса всего 90 мм, поэтому робот легко заезжает под мебель. На лицевой панели расположена камера. Она служит для построения карты. После того, как он запомнит ее, а это произойдет после 3-го цикла уборки, станет доступно деление на комнаты, целевые и запретные зоны. Двигается полотер зигзагами взад-вперед по одним и тем же участкам. По сравнению с предыдущими роботами в рейтинге, принцип работы у него предельно простой. Полотер обрызгивает пол через сопла в бампере, а затем наезжает на смоченное место салфеткой. Интенсивность подачи можно менять, подбирая оптимальный уровень увлажнения для конкретного типа покрытия. Швабра статичная, но толстая и широкая. Она выходит за границы корпуса, благодаря чему Brava моет пристенные участки. Есть и отдельная салфетка для сухой уборки, но пользы от этой функции мало. Зато Brava Jet M6 может работать в тандеме с Roomba i7 и S9. Для обладателей этих роботов-пылесосов полотер за 45 тысяч рублей покажется не таким уже и дорогим. Brava Jet M6 – это классический полотер без всяких наворотов. Но то, что у него есть, работает безупречно. Американский робот не оттирает полы валиком, как его китайский собрат от Чуви. Зато толстая салфетка Brava Jet M6 надежно прилегает к полу и за 2 прохода устраняет любые загрязнения. За роботом не надо ходить по пятам, он в нужный момент включится, вымоет полы и встанет обратно на базу. Это лучшее решение для повседневной влажной уборки в небольших квартирах. Второе место занимает Hubot Lidge 7. По конструкции Lidge 7 напоминает Smart Cleaning Machine от Xiaomi. У него под днищем тоже установлено 2 виброшвабры и гусеницы. Но есть несколько принципиальных отличий. Во-первых, Hubot Lidge 7 – это пылесос-полотер. Вдоль кромки бампера у него находится всасывающий раструб, который собирает мусор перед влажной уборкой. Силы всасывания в 2700 паскалей хватает для сбора песка и крошек, а торцевая щеточка выметает грязь из углов комнаты. Во-вторых, во время протирки пола вода подается на обрабатываемое покрытие, размачивая присохшие пятна. В целом, процесс уборки происходит в 4 этапа. Втягивание мусора в пылесборник, оттирание сухой грязи передней шваброй, размачивание и устранение разводов задней шваброй. Он строит карту при помощи лидара. Можно выбирать комнаты для уборки, зонировать помещения, ставить виртуальные стены. В наличии 7 режимов под разные задачи. Питомец, удаление пятен, сухая уборка и тому подобное. Но можно настроить и собственные параметры работы, силу всасывания и смачивания, скорость движения и частоту вибрации салфеток. Стоит уникальный пылесос-полотер 45 тысяч рублей. Hubot Lidge 7 – современный и высокотехнологичный помощник в доме. Он работает куда быстрее, чем Brava Jet M6 и может обрабатывать большие площади за один заход. Уже с первого прохода робот оттирает следы обуви и капли томатного сока, а за 2-3 прохода выводит застарелые пятна и не оставляет разводов даже на темной плитке. Немаловажное преимущество состоит и в том, что он сам подготавливает поверхность для влажной уборки. Но робота-пылесоса он все-таки не заменит, не говоря уже о том, что он не сможет почистить ковры. Уместная ли это претензия к полотеру? Как показывает следующий пример, да. Первое место занимает D-Bot N9 от китайского гиганта Ecovacs. Это первый полотер с турбощеткой, и если не устанавливать мопы, он будет работать как самый обычный робот-пылесос. Торцевая щетка выметает грязь из углов, турбощетка счищает с ковра волосы и забрасывает крошки в воздуховод, а двигатель силой всасывания 2200 паскалей накапливает пыль во встроенном пылесборнике с HEPA-фильтром. Влажная уборка у D-Bot N9 производится за счет 2 вращающихся мопов. Они совершают до 180 оборотов в минуту, вытирая даже самые стойкие загрязнения.
Из-за дополнительного моторного блока высота корпуса возросла до 120 мм, и это при условии, что для навигации служит встроенная камера. Функционал картографии такой же, как и у роботов с лидаром. Зоны разного типа и деления на комнаты, причем для каждой из них можно настроить мощность и интенсивность подачи воды. Особенность этой модели – станция самоочистки салфеток. При постановке робота на зарядку салфетки оказываются внутри специального поддона. Станция заливает туда чистую воду, затем мопы в течение 2 минут вращаются, очищаясь от собранной грязи, а грязная жидкость закачивается в отдельный бак. Комплект с базой самоочистки обойдется в 69 тысяч рублей. D-Bot N9 сочетает достоинства предыдущих моделей. У него вращаются мопы, как у EveryBot Edge, продвинутая картография, как у Hubbard G7, дорогие и четко подогнанные детали, как у Bravo Jet M6. D-Bot N9 сам приводит в порядок свои салфетки и может вымыть полы несколько раз без вмешательства человека. Эта функция будет особенно актуальной для больших домов с высоким уровнем загрязнения. Ценник кажется слишком высоким, но нужно учитывать, что D-Bot N9 еще и заменяет робот-пылесос. Поэтому для робота 2 в 1, да еще и с функцией самоочистки, цена вполне адекватная. Это был рейтинг лучших роботов-полотеров на 2021 год. Напоминаю вам, что посмотреть стоимость всех моделей можете по ссылкам, оставленным в описании. Не забываем подписываться и ставить лайки. Надеюсь, вам был полезен рейтинг. До встречи в новых видео!